Но спасибо вам, что вы все пришли к нам. Вот мы, ну, Оксана уже много сказала о том, что все стихийные, мы как-то не собрались, но надеюсь, что все дальше будет хорошо. В миру знакомые люди. Ключи за Бог не сказал Адаму, что одинок. Бог предоставил выбор. И был неправ. Я продеваю руку твою в руках. Я застегну все пуговицы. Иди. Я хочу жить не спать на моей люди. Пожалей, жалей, жалей, копусну. Он не видит, я не веду, что твое. А лишний ее старый нашел весну. И несет в тупом заболев. В феврале. Так давно ничто не ставилось мне Я. Так давно меня не требовалось прощать. Ругай, ругай, ругай меня. Бог уснул. Никому из нас еще так не хотелось спать. Пишу тебе, не жалуясь на боли, Фантомная разомкнутые ладони, где столько пробыла твоя рука, что ощущалось продолжением тела. Раз для тебе еще и дело, читай, я знаю все, наверняка. Как женщина в глазах твоих боится, как я еще стремлюсь тебе в ресницах, и больше ничего не значит с ним. Ночью и слепому проведению, смешавшись. Отправляясь на съедение, По догово все прочее признание. Мне бы слово, чтоб за него зацепился слух, чтоб ребенок в тебе зажал в кулаки испуг и ответил мне правду, а в в тебя молчал. Деревянная лодка стукнулась и кричал. Деревянная лодка с мальчиком на носу. И у мальчика лежит плохо на лесу. И на боже солнце плещется и горит, он хохочет, да только правда не говорит. Сейчас лещится, усмехается в стороне. Что мне сделать с тобой? Не понял, на грани? Я бы лучше стояла в роще, Чем гадать на кофейной гуще, До лесной по горихе Не смешных городских детей. Тишина забывает головы, Тишина затыкает уши. Я бы лучше, намного лучше, Но а на деле я лишь честнее. Разбираться будем потом. Сейчас в доме включен свет, в доме включен нас, в бессловесном воздухе резонанса от звука. Хоть, смотри, хоть, смотрюсь я это кем как лицо, ко мне ходят люди с твоим лицом. А на кухне время, плюс больше лицо, потирает руки. Слюнявит пальцы, считая дни, Избегая вынужденной возни, Выхожу из дома. Пойди смекни, отчего же струсил? Отчего все гладко, но чуть слово? Отчего прямое большим числом? Неизбежно сходится под углом. Образуем узел.